мы сегодня вышли напомнить власти новой, то, что она обещала, стоя на Майдане. Мы возмущены тем, что сотрудники ГАИ, которые блокировали выезд на Киев, как работали, так и работают. И вот конкурсный комитет, представитель ГАИ. Мы возмущены тем, что были там некоторые администрации, которые тоже стояли на блокпостах вместе с Геращенко, тоже работают. Мы возмущены тем, что обещали, обещали и мы требовали. Мы все вместе требовали, что все назначения нужно согласовывать с общественными организациями. Нас на сегодняшний день пока что выбирают. Хорошие организации, плохие организации, с ними согласовывают. Ну, и это, конечно, больше претензий к Минтрансу и к МВД. Кто сегодня тут стоит? Чьи автобусы, вот это, каких общественных организаций или перевозчиков? Это перевозчики, которые ездят по Черниговской области. В основном, в там против Вакулинка что-то было? А, ну, сказать, скажем так, что сейчас ВААП, базовое предприятие подняли опять голову, и теперь они опять-таки самые хорошие перевозчики, все остальные плохие. То есть им можно или без куска хлеба оставаться, или как-то решать вопрос. Понятно. А Какие-то петиции будете заносить, да? Да, мы занесли, мы занесли письмо обращения к губернатору с тем вопросом, чтобы он вмешался в ситуацию, обратился в Минтранс, что по поводу повышения тарифов? Вы заявляете об этом нужно, мы, не нужно? Ну, мы сегодня мы с, с этим вопросом не выходим, хотя мы все вместе можем доработаться до того, что транспорт просто остановится галактики. Но на, на сегодняшний день начать нужно с коррупции, потому что мы так думаем, что не хотят некоторые люди.